Всем привет! Это мой первый влог, в котором я расскажу немного о себе. Я ранее снимал видео о путешествиях, которые никогда не монтировал, но в будущем я планирую их довести до ума и показать с разных стран, с разных мест. Также видео с дрона тоже нужно смонтировать и показать подписчикам, да и просто людям, которым было бы это интересно. В общем, меня зовут Илья, я художник, графический артист, который рисует. В последнее время упор сделал на персонажей, NFT-коллекции, то, что больше идет, тем и занимаюсь. Вот. До этого также занимался граффити, и сейчас время от времени рисую в основном легальные стенки и муралы, фасады и совместные работы. Немного покажу место, где я сейчас перебываю. Это город Лиссабон, Португалия. Прекрасный город, очень уютный, домашний город, где действительно есть некоторая свобода действий, свобода решений. Хочешь — газуй по жизни, хочешь — делай, работай много, хочешь — работай за минималку и, в принципе, живи нормально. С этого места я позже покажу видео с дрона, несколько видосиков прикольных, зацените. Это съемки моста, тут университета архитектуры и дизайна, вот, и баскетбольная площадка, где я периодически играю в баскетбол, вот. Хотя это нельзя назвать баскетболом, просто типа сам выхожу и бросаю мяч и тренируюсь немного, там дриблинг, то все. В общем, какие-то физические нагрузки. Также выхожу сюда на пробежку частенько, и в целом очень кайфовое место. Что я хотел бы рассказать? Ну, в общем, как я сюда попал. 18 ноября 2021 года я улетел из города Запорожья через Одессу на Шри-Ланку, куда я обычно уезжаю на зимовку.
на 3 месяца, где я работаю удаленно над проектами, созданием персонажей и тому подобных проектах, связанных с иллюстрацией. Да, зимовка выдалась хорошая, но впоследствии 24 февраля в моей стране началась война, и, собственно, после этого никто уже особо не отдыхал. Да, работа выполнялась в сроки, с нереальнейшим стрессом и мыслями о состоянии своих родных, друзей, родственников. В общем, в процессе удалось вывести маму через Польшу в Лиссабон, куда я и сам приехал, где мы сейчас вместе находимся. Я сам из города Запорожья. Нашему городу нельзя сказать, что повезло, но конкретно городу повезло с его защитниками, так как они держат Запорожскую область от наступлений, очень жестких наступлений. Что для себя я чертил и что для себя я сделал, выделил, так сказать, то, что каждый гражданин Украины, не воюющий, в свою очередь должен поддерживать армию, волонтеров, финансово, логистикой. Всегда, когда вижу посты, стараюсь донатить, вот, и плачу немаленькие налоги. Вот. В частности, даже сайт, где я работаю, Fiverr, берет 20% и отдает на нужды Украины. Вот. Что есть приятный момент. Как-то так. Да, с этого места я покажу вам видео на дрон. Вот, в общем, мы с ребятами жили все ребята из Украины жили на одной вилле на Шри-Ланке, работали, серфили. Вот, в общем, українська мова також є моєю рідною мовою, але я з Запоріжжя, з Південної України, або навіть Південно-Східна Україна. Отож, не хочу змішувати слова, тож буду говорити російською мовою. В общем, иду я по месту, где я обычно хожу на пробежки утренние. Это университет МААТ. Архитектурный дизайн преподают здесь. Вот, в общем, это такое видео-интро, пробное видео, будем говорить так, где я просто буду говорить немного о себе и о том, как сюда попал, и в целом показывать то, что я вижу вокруг себя. Вот. И в дальнейшем буду делать более интересным влог, как правильно это называется, даже не знаю, просто дневник, журнал событий, как и в собственной страничке в Инстаграме, где ты просто постишь фотки, а потом можешь вернуться к хронологии определенных вещей в жизни, и, возможно, это станет кому-то интересным. Вот. Приехал в Лиссабон 18 марта. Да, конечно. Не марта. Вроде марта, да. 2 месяца здесь уже нахожусь. Моя мама также приехала в это время, и первые несколько недель было очень сложно найти жилье. Жили в хостелах, жили также у местных, жили дома. Вот. В
целом ребята очень доброжелательные, гостеприимные. В общем, ищите жилье сами. Есть пару сайтов, таких как Uniplaces, где можно ввести промокод Ukraine 0, и там любую цифру вы вводите, пока вам не скинет комиссию 0,50, 0,60, пробуйте. Вот, это хорошая типса, хорошая подсказка. Вот. В общем, наверное, придется пообрезать некоторые моменты. Все еще пытаюсь понять, как правильно это все объединить в кучу, все эти мысли, все это, весь этот контент, который собирается по чуть-чуть. Вот. Также покажу некоторые видео с пробежки, где я показываю район Алькантра в Лиссабоне. Это район, который находится у известного моста, называемого мост 25 апреля. Из района Алькантра мы плавно переходим в район Белем, который является историческим местом Лиссабона, его окружности. Вот. Как я понял, это место концентрации музеев и храмов, относящихся к истории и культуре Португалии, вот, как портового города. Вот такой вот монументик до Инфанте де Хенрике. Связанный, я так понимаю, с религией. Очень необычная структура такая. Красиво выполнена. Хорошие пропорции. В общем, в продолжение о себе. Так что, собственно, рассказывать. Большую часть времени провожу за работой рисованием NFT-коллекции, над которой работаю последние 5 месяцев, поэтому на выходных успеваю прогуляться, посмотреть места. Также, как это можно назвать, забочусь о своей маме, которая вполне активно проводит время здесь, но также обеспечиваю ее. Ждал доставки машины, мы вывезли с другом машину
из города Запорожья, вот, где гараж, в котором находилась машина, попал под обстрел. Ракета упала в 100 метрах от гаража, и крыша немного обвалилась, но машина цела, и все, в принципе, в целом все хорошо с ней. Завелась даже с первого раза. Это жучок желтый, мой любимый. Оба. Вот твой жучарик. Набери это. Смотри, тут нормально. Ну такое, по-божески. Ничего критичного. Вот, Битл. И сегодня обещали доставку, но приедет завтра, сказали. Тоже отсниму по этому поводу видео. И было действительно трудно увезти машину, так как в Украине нет бензина. И мой друг заправлял канистры. И в этих канистрах, собственно, он вез бензин на случай того, если ему не хватит. Но в итоге ему не хватило и 80 литров доехать до Львова. И где он в какой-то из областей еле-еле, там, заплатив 200 гривен, смог раздобыть немного бенза. Вот. Также я покажу вам видео с дрона, с так называемого Кахилиас. Это Аламеда, насколько я знаю. Вот. С другого берега Лиссабона. Точнее, это уже не Лиссабон, а другой берег. Вот. В один из моментов перестала работать камера, и до сих пор имею с ней некоторые проблемы. Отдал в ремонт. Есть трабы с батареей, это DJI Pocket 2. Вот, и немного обидно, но думаю, что все починят. Ее отправили в Амстердам, где специалисты DJI проверят работоспособность, точнее неработоспособность, вот, и починят. Поэтому буду постить в ближайшее время то видео, которое у меня осталось, а его много. Это видео с дрона, различные объекты в Лиссабоне и поездка в Порту. Stay tuned. Yep.